Right. I steer the ship with the right, left buttons and shoot with the right one. Easy as pie. Jesus! What was that? That smoke can't mean anything good. I've gotta get out of here. They can't hear me. If I don't clog this grate, I'll suffocate. Staple gun. I can fix something to the wall to block the smoke. Perfect. This cardboard will do. That was a close shave. Right. Now to find a way out. I just need to find a way to open it. Okay, let's give it a try. А ты что тут делаешь? Спасаться надо. Попробуем открыть вместе. Времени почти не осталось. Скоро начнутся морские учения. В Мурманской области завершается подготовка к морским учениям, крупнейшим после распада СССР. Особое внимание наших и зарубежных журналистов привлекает флагманская субмарина «Курск», гордость Северного флота. По словам президента России Владимира Путина, since you've already met, she must have given you a CD with a detailed plan of your mission. Familiarize yourself with it right away. You'll find a PDA with the latest software in the safe. The combination is 5858233. As you know, all communication will be cut off, so you'll be on your own. That's all. I don't know how long this line will be secure, so I'm disconnecting. Contact you once you're back safe. Good luck.
should take a while. $585, $82, $33. Let's see that PDA. At the end of the 1960s, the Russians began work on a revolutionary short-range torpedo, the VA-111 Shkoval, which utilized the phenomenon of supercavitation. As a result, the torpedo is able to reach speeds of over 150 knots, though according to our sources, the Russians already have a prototype capable of exceeding that. The torpedo uses a rocket engine, has short range, and is loud, which makes it easily detectable. But it makes up for these faults with its sheer speed, which allows it to destroy an enemy using kinetic energy alone. Thanks to this technology, Russia is ahead of the rest of the world by 20 years. Our informants claim that China is very interested in purchasing these Shkovals. This threatens the balance of power in the world, especially in the Pacific. The arrest of Edmund Pope, whom Russia has accused of spying for the CIA, has led us to realize that the era of buying intelligence through bribery is over. The largest maneuvers of the Northern Fleet since the fall of communism begin tomorrow. The nuclear submarine Kursk, the Russian Navy's crown jewel, will be taking part in the exercises. According to our sources, it will have new generation Shkoval torpedoes on board. Our organization has developed a plan to get you on that vessel without raising suspicion. Due to the importance of these maneuvers, several people from outside have been delegated to be on board and observe the exercises from there. We've been able to get to one of these people, and so you'll assume their identity. This is a person not known by the rest, so no one should suspect a thing. Your task will be to earn the trust of the Kursk's crew and get as much information about the secret technologies present on board as possible. The Shkoval torpedoes are the highest priority. They should be in the second compartment at the bow of the sub. Time to get going. I didn't have time to see the city again. Немного потрясет. На наших дорогах асфальт плохо держится, сам понимаешь. А тут и подавно. Эту дорогу сроду не ремонтировали. Так, сделали пару заплаток там-сям. Чтоб хотя бы команду не вставали поперек дороги. Да, осталось проехать этот КПП, и мы на месте. Посредник,
Москвича везу. Успеваем? Успеваете, без проблем. В порядке проезжайте. Ну, как вам Мурманск? У вас рейс из Внуково был, да? Вез сегодня другого пассажира, работает в оборонке. Только он из Дагестана. Загорелый, почти черный. А в Москве же сейчас тоже тепло, да? А здесь погода, сами видите. Хороший хозяин на улице собак не выгонит. В Москве-то, я думаю, жить можно. И погода получше, и бабла побольше крутится. У нас-то народ живет бедно. Но работа всем есть, да и стресса у нас такого нет. Живем спокойно. Тут далеко все. А вы, наверное, на мир посмотрели, да? Какое время никуда не денешься. Может, в советское время мы и жили небогато, зато хоть какая-то личная жизнь у всех была. Корабли строят. А теперь вон свобода и демократия. Только денег что-то нет. Очень она не знает, демократия. Я вот думаю, Путин нормальный мужик. Он теперь наведет порядок. Он в апреле приезжал в Североморск. Так все зашевелились. Будут учения проводить, флот поднимать. Хоть уважать нас не нужно. А я местный. Отец работал судовым электриком, и нас с мамой забрал сюда из Саратова. Здесь почти у всех в семье военные. О, самые крупные учения за 10 лет. Только о них и говорят. У меня друг из Гаджиева служит на Карелии. Говорит, учится, не выходил в море, погружался под воду и даже прошел посвящение в море. Вообще нормальный мужик. Молодой, активный. Сразу после выборов встречался с командованием. И вот теперь учения. У нас все говорят, что Северный флот у него в приоритете. И что учение это только начало. Дальше круче будет. Ну, это вы же специалист. Наверняка будет ожидать. Ну, это традиция типа такая. Всех моряков нужно посвящать, даже если они в море-то один раз вышли. А на подлодках вообще целый ритуал. Выпить балластной воды, кувалду поцеловать. Зато потом получаешь свидетельство, что настоящий подводник. Я свое посвящение до сих пор помню. Целую кружку морской воды выпил. Потом блевал дальше, чем видел. Такое не забывается. Да в прямом. Снова патрулировать море будем. А то америкосы совсем оборзели. Мы сейчас даже от китайцев не знаем. Но это все. Уже скоро нагоним всех обратно. Слышали, что вчера Попов в Североморске говорил? Что... Вы-то с гражданки понятно, что волнуетесь. Нам сюда иногда приезжают офицерики из Питера. Новички. Как первое погружение, так вцепится в трубу, в проем не оттянешь. Там же, ну, замкнутое пространство, и солнца не видишь. Только лампочки. Даже воздух другой. Короче, не для всех это. Но вы не волнуйтесь. Курс лодка новая, большая, надежная. Вообще бояться нечего. У вас-то как на личном фронте? Дом, семья? А у вас, кстати, семья есть? Да понятно, сейчас деньги надо зарабатывать. Некогда семьи посвятить. Вот мне что у нас нравится? Живем спокойно, без нервов, все по старинке. А у вас там в Москве уже как у пиндоса, все на бабках помешались. Приехал. Удачи на учениях. Рад был познакомиться. Здравия желаю, старший мичман Васильев. А мы вас тут дождались. Мы уже шутим, что вы из Африки, наверное, летите. Жалко, вот только погоду хорошую вы с собой не привезли. Я буду ваш как бы сопровождающий, так что держитесь поближе. Если что нужно будет, прямо ко мне сразу обращайтесь. А у нас сейчас перекличка, так что как раз есть время осмотреться, только недолго. Капитан не любит, когда опаздывают. И это, не забудьте забрать аварийный комплект. Я буду ждать у трапа. Да красавица лодка вообще. Ее, правда, целиком разглядеть можно только с крана. У нас тут все свои, так что не стесняйтесь. Okay. I only have time to take a look around.
All right, we can go back to Vasily.